Всем добрый день, ЖК Нагатин Айленд, ТД 1385, 3 санузла. В данном квартире сейчас идет монтаж черновой сантехники. Трассы под отопление проложили. Шумогидроизоляция на полу. Второй санузел. Здесь у нас инсталляция. Выводы под стиральную машину. И третий санузел. Трап душевой в строительном исполнении будет. Здесь сборка идет коллекторной группы второй.